що доки закінчиться робота з генеральним планом, з інваліднізацією земель села, ми довго дороги земель давати не будемо. Тому що там комунікації і все інше. Було таке місце професійство. Ну, так. Виговорили, Ви говорили, що да, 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 ми зараз бачимо. <глад> <глад> <глад>

这是什么？ участвовать активно в развитии села, готова помочь селу заключить инвестиционный договор а, в размере 320 тысяч гривен, на что а село будет использовать эти деньги на может, ремонт каких-то помещений, на какие-то цели. А. В принципе, моему доверителю все а а равно. где она проживает. И вы к этому этой земле?

І треба, якщо ми всі розуміємо, що сьогодні написано селянське господарство, завтра завтра я поміняю призначення землі, і там не буде за господарства. І ви це прекрасно знаєте. І якщо ми зачекайте, Петро, я вас не передову. І якщо зараз таке рішення, ми будемо світлі міні відповідальність, а ви просто як голова виконував голову з будете самостійно від рішення за такі проти волосівські. Я, моя пропозиція зняти це питання, поки ми не розберемося, скільки ця земля коштувати, хто це за корецька, що вона не може з'явитися, пояснити, вона адвоката чи щось. Ми вирішили зняти це питання і узнаємо, скільки вона коштує. характеристику госпожи Корецкой, она, э, как бы, хоть и прописана в городе Одессе, но э, очень много времени по работе проводит в селе Фонтанка, и благодаря ее активной деятельности э, сотрудничестве с нашей организацией э, для села Фонтанка было сделано очень много полезных, э, я думаю, мероприятий. В частности, э, госпожа Корецкая как физлицов полностью курировала организационные мероприятия по очистке посадки, которая прилегает к коттеджному городку Черноморская Ривера, к благоустройству этой парковой зоны. В частности, были сделаны дорожки, установлены согласно схеме благоустройства парковой зоны столы, мангалы, скамейки для отдыха населения, игровые детские площадки для приуправления детей. То есть, на сегодня я могу сказать, что... Э, да, был установлен памятник, о вы, говорите, э, защитникам края во да, время Второй мировой войны. 1413 батарея стояла здесь. И сегодня уже наша организация ежедневно ведет э, уборку этой территории. Вы можете по ней пройти, там чистота, которая... Ну, скажем так, не любая территория в селе Фонтанка может похвастаться. Там каждый день выводится мусор, каждый день проходят дворники, убирают туда приезжают люди не только из села Фонтанки, но и из города Одессы приезжают. Я думаю, что в будущем, если в Фонтанке появятся какие-то рекреационные объекты, э, если вы будете деньги тратить, я думаю, для бюджета Фонтанки это будет полезно. Например. Э, вот. Э, в частности, вот эта территория, о которой мы говорим, она на сегодня, э, я имею в виду эти два гектара, она на сегодня тоже поддерживается в чистоте и убирает, убирает деревья и госпожа Корецкая организовывает все эти действия, поэтому надо сказать, что она причастна к тому порядку, который на этой территории <связано> поддерживается его я я зуб. Зуб. Зубчаток, контакт, я и вопрос. Я должен разумею. Давайте я веду свой участок в зимний и не вопрос. Каждый депутат задает один-два вопроса. Есть ли, пожалуйста, депутат Макдональдса? Сбавить право себе не стоит того, о чем мы только что рассказывали, о помощи, данной госпожи Фонтанки, потому что на настоящее время два гектара земли это плюс-минус больше миллиона стоит. За эту цену мы сможем, вы знаете, как благоустроить Фонтанку и улицы, и побережье, и освещение, и так далее, и все подобное. То есть, если эту землю продадим, или с аукционной, или другим способом, то Фонтанка нам больше получит, бюджет, который Мы поставим на контроль этот вопрос и будем подавать письма вышестоящие инстанции, чтобы эту землю обратно в грамоте. Можно ответить на услышанный вопрос. Можно ответить. По на... да, поводу а, оценки тарировал, я думаю, стоит. Я не оценил. А, ну, это в ответ на вопрос, что можно сделать теоретически на эти деньги, и ответ на вопрос, а что сделано уже не на эти деньги граждан. Ну, уборка, а я а а вас -50 -50. <съём> а, <съём> <criminality> а, вот, Уборка и благоустройство в парковой территории стоила 300 тысяч, установка памятника 80 тысяч. А, сегодня а, мы предлагаем а, помощь Сельскому Совету на развитие инфраструктуры села, там, не знаю, ремонт и там, может быть, строительство какое-то, в размере еще 320 тысяч. <съём> В том числе гражданкой Корецкой э, принимается участие в, в ремонте э, детского сада на 80 тысяч. Ну, мы совместно да, финансируем. То есть действительно получается много мероприятий, и только то, что я сейчас перечислил, оно уже близко к той сумме, которую мы с ним озвучили. Ученики интересы громады. Ну мы сегодня э, такого активного участия в жизни села э, ни одна структура и, и группа физических лиц, юридических лиц. аварийность и прохождение людей по трассе. В чем состоит вопрос? Так как у нас другого варианта не будет, при всем даже там, желании или нежелании не депутатам выделить в земельный участок, у нас другого возможности не будет в строительстве дорожки территориально. Почему? Потому что с той стороны у нас автодор э, расширен. У меня к вам вопрос. Если вдруг теоретически мы допустим, еще не принято решение, депутаты будут определяться, будет такое выделение, вы сможете обеспечить до осени, до дождливого сезона и снять этот социальный вопрос? очень жесткий вопрос. много людей приходят к реалу. Построить дорожку до того, как вы уже там свои э, соединительства закончите. Чтобы была построена дорожка и снять социальный вопрос там, и таким образом инвестиции и помощь чтобы решать наши. Я, вот, я Я предлагаю. с связи. В связи. Обязательно закрепить сервитут права эксплуатации этих сетей. И второе, что мы предлагаем, это закрепить сервитут права прохода вдоль всей этой территории, для того, чтобы жители села могли, как сейчас они по этой территории ходят, так них, и в дальнейшем могли, не менять привычки. И, живут, я я и мы берем на себя обязательства дорого поселить. Это, кстати, ответ на вопрос. А если сегодня у села такие деньги, что парковку там делать? Скажите, вот, пожалуйста. Вот, наверное, -то... причина того, что земля так и не была выделена компанией, если я помню, регион там да, было, да, Да, да. Именно поэтому компания регион и не начала строительство там парковки. И сегодня эта земля не используется под парковку. Земля, что а чтобы построить там действительно, закатать по асфальт, и сделать парковку, там нужно, поверьте, больше, чем 3 миллиона. а миллионов 7 или 8. Сегодня квадратный метр твердого асфальтового покрытия, если качественный это качественный асфальта, говорит, стоит 300-350 гривен. Умножьте э, 20 тысяч квадратных метров на Скажите, пожалуйста, на вашей Черноморской линии сколько стоит сотка земли? Этот вопрос не имеет отношения. Просто... Ну как не имеет? вы берете у если нас сотку 20... 42... можно устроиться, там нет сетей. А можно я отвечу на Ваш вопрос? Вы сейчас пытаетесь сравнить два абсолютно разных явления. Есть земля, на которой можно строить, там нет закопанных сетей. А есть земля, на которой нельзя строить. Есть земля под зл... удобу, есть земля под особый заселянских господарство. Есть земля, которой люди подвели дороги, сети и благоустроили территорию вокруг, укрепляют берег. А есть просто земля, без ничего. Ну, давайте сравним еще там, с самим на Дерибацкой, на Пушкинской в городе Одессе. Ну, придется дальше задачи сравнивать. Да, не соразмеримые вещи, но да, предлагаете а а сравнить. А а у, я... у меня ничего нет. Не я, а не не а я не знаю, Кто мы знаем по интернету, сколько стоит? Ну я лично знаю. И і себе <плес> Я <не> си, <плес> А те, як люди, можна? Скажіть, питання до <того>? вас. <плес> <Я, плес> ми встигли <успіє> перейти. <плес> Це не таке міленьке <плес> <мене> питання. <де плес> ви <просто> ви, <плес> ви скажіть, ви переживаєте за наше седок чи за бізнесмен? Ви за село переживаєте? <плес> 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 і з такою ціною. Я спілкувався з людьми. І розшиваємо оцінка, доходить Второе. Давайте выйдем с того, что эта зона сидит под Вся по Что на ней можно построить? Для Тоже ремонт того же помещения, которое есть там. Пусть это будет для коммунального Пусть оно заработает деньги и У нас масса вопросов, которые мы должны А я что <с patrons> <просу> <sam> Okay, I don't